Обман без слов. Летним днем на спортплощадке у школы в небольшом немецком городке несколько мальчиков играли в мяч. Один из них, взглянув на часы, сказал: «Уже скоро 5, мне надо идти, как жалко». «Яша, может, ты сходишь вместо меня на урок, а я вместо тебя поиграю?» «Нет уж, Рудик», – засмеялся Яша. «Ты сам захотел изучать свою Библию, вот и иди». Рудик, конечно, пошутил. Он с удовольствием посещал христианские занятия, уроки Библии, как называли их мальчики. Он любил уже немолодого учителя, который умел увлекательно объяснять непонятные места в Библии. Просто Рудику сегодня хотелось поиграть в мяч. Некоторое время он стоял в нерешительности. Пятница – это единственный день, когда проходят библейские занятия. Если пропустить этот урок, то в следующий раз можно будет пойти только через неделю. И Рудик, взяв свой мяч, направился к школе. На ходу он продолжал играть с мячом. То ударял им о землю, то подбрасывал вверх и отбивал головой, считая 1, 2, 3. Даже войдя в школу, Рудик не прекратил играть. Дверь в класс была открыта, но там никого не было. «Интересно, смогу ли я дойти до своей парты, не уронив мяч с головы?» – подумал Рудик и пошел. И у него получилось. Напоследок он подбросил мяч и ударил по нему кулаком. Раздался звон, и в то же мгновение сверху посыпались осколки. Застыв от страха, Рудик с ужасом смотрел на разлетевшийся вдребезги плафон. В следующее мгновение он очнулся, подхватил мяч и, никем не замеченный, выбежал из школы. Рудик добежал до речки и, замедлив шаг у мостика, пошел вдоль берега. Его сердце сильно билось. Он пытался успокоиться и придумать что-нибудь в свое оправдание, но так и не смог ничего придумать. Ему оставалось только вернуться в класс и получить по заслугам. Разбитый плафон, конечно, уже обнаружили. На башне пробило 5. Рудику не хотелось опаздывать на урок, и он, спрятав мяч в кусты, побежал в школу. Дверь в класс была уже закрыта. Он робко потянул за ручку и вошел. Урок еще не начался. Ученики вместе с учителем стояли вокруг разбитого плафона. Алекс пришел самый первый. Когда мы вошли, он стоял возле окна, а на столе и на полу лежали осколки, пылко утверждала одна девочка. «Когда я вошел, плафон уже был разбит», – возражал Алекс. «В половине 5 я открыл класс, чтобы проветрить его, медленно, с расстановкой», – сказал учитель. Плафон был еще цел. «Но я не разбивал его», – отчаянно протестовал Алекс. «Смотрите, как он покраснел», – подметила другая девочка. «Сразу видно, что обманывает». «Всегда я виноват, когда что-то случается», – обиженный Алекс хотел было выйти из класса, но учитель остановил его и спокойно сказал: «Садитесь на свои места. Я думаю, что это несложно выяснить. Надеюсь, никто из вас не станет пачкать свою совесть из-за нескольких марок, которые придется заплатить за плафон. Но самое лучшее, если виновник признается сам». Учитель выжидающе смотрел на детей. В классе воцарилась напряженная тишина. Тогда я вынужден спрашивать каждого в отдельности. Может быть, таким образом помогу виновному признаться? «Алекс, это сделал ты?» «Нет, но ты первым пришел в класс». «Да, я пришел первым, а плафон уже был разбит», – твердил Алекс. «Алекс, скажи правду. Я очень прошу тебя». Учитель умоляюще посмотрел Алексу в глаза. «Я говорю правду, а вы все равно не верите мне». «Ты часто обманывал и меня, и родителей», – вздохнул учитель. «Потому не удивляйся, что тебе не верят». «Трудно понять, правду говоришь ты или обманываешь?» Он перевел взгляд на другого ученика. «Вернер, ты разбил плафон?»
Нет. Артур, ты? Нет, не я. Опросив всех мальчиков с первого ряда, учитель не обнаружил виновного. Рудик сидел во втором ряду. Приняв безучастный вид, он молча слушал бурные рассуждения. С одной стороны, Рудик был рад, что подозрение пало на Алекса. Ему не привыкать, что его все ругают, думал Рудик. С другой стороны, совесть осуждала Рудика. Ему хотелось вскочить и сказать: «Это был я, а не он». Рудик сожалел, что не признался сразу. И не было бы теперь всех этих разбирательств, и никто бы не страдал из-за него. Трусость и ложный стыд удерживали Рудика. Скоро этот неприятный вопрос учитель должен будет задать и ему. Никто не догадывался, какая борьба происходила в сердце Рудика. Надо ли признаваться? Все равно его никто не подозревает. Но в таком случае он окажется обманщиком. Ему было очень стыдно от совершенного проступка. Стыдно от того, что струсил, убежал и теперь не может сказать правду. Рудик твердо решил признаться и на вопрос учителя ответить: «Да, это я». Он не хотел быть трусом и обманщиком. Рудик искоса посмотрел на сидящего рядом мальчика. Не слышит ли тот, как сильно бьется его сердце? Но тому было не до Рудика. Внимание всех сосредоточилось на вопросе: кто разбил плафон? Дальше, Рудольф. Ах, ты ведь только что пришел. Учитель тут же перешел к следующему. Георг. Нет, не я. Такого поворота событий Рудик не ожидал. Ему не пришлось отвечать и признавать свою вину. И в то же время голос совести настойчиво повторял: «Ты солгал! Солгал молча, трусливо!» Учитель стал опрашивать девочек. Но и это ни к чему не привело. В недоумении, откинувшись на спинку стула, учитель окинул взглядом детей и печально вздохнул. «Неужели вы способны на такое?» – разочарованно произнес он. «Разве у вас нет столько честности и смелости, чтобы признаться? Поймите, я переживаю не за плафон, а за душу того, кто разбил его и теперь боится открыто об этом сказать. Ведь нечестность, обман – это большой грех. Если вы не будете стараться сразу избавляться от греха, то погибнете. Грехи, как сорняки, растут и умножаются, оскверняя совесть. Вы не заметите, как запутаетесь в них». Учитель снова испытующе посмотрел на Алекса. О, если бы он посмотрел так на Рудика, то сразу обнаружил бы виновного. Но всегда прилежного и честного Рудика никто не подозревал. Кроме того, сегодня он вошел в класс последним. В пору сенокоса Рудик был одним из немногих мальчиков, кому не надо было помогать родителям в заготовке сена. Его отец работал начальником железнодорожной станции, у Рудика всегда было много свободного времени. Алекс же всегда был занят, хотя ему тоже не приходилось работать на поле. Алекс помогал отцу, который работал сапожником. Он относил отремонтированную обувь заказчикам на дом. Некоторые из них жили далеко, и у Алекса много времени уходило на то, чтобы разнести выполненные заказы. Большинство заказчиков платили Алексу за доставку. Отец требовал у сына только плату за свою работу, а остальное разрешал оставлять себе. У Алекса не было друзей, потому что многие родители запрещали своим детям дружить с ним, считая его дерзким и невоспитанным. У Алекса всегда водились деньги. Некоторые мальчики иногда оказывались зависимыми от него. Если кому-то из них нужно было немного мелочи, они сопровождали Алекса к заказчику, помогали ему нести пакеты с обувью и рассказывали всякие интересные истории. Одинокий Алекс ценил общение и, не скупясь, дарил попутчику половину заработанных денег. Прошла неделя после неприятного случая с плафоном. В пятницу Рудик подошел к Алексу. «Ты куда пойдешь после обеда?» «На Южную». «А зачем ты спрашиваешь об этом? Ты же все равно не пойдешь со мной.
— уверенно сказал Алекс. «А что ты мне дашь, если пойду?» «Как всегда, половину». «И сколько это будет?» «Сегодня мне нужно идти к старому Гартману. Он даст, возможно, 50 пфенигов. Да и миллеры тоже не жадные. Я сегодня иду с тобой». Алекс удивился. Рудик никогда не ходил с ним. После обеда, ожидая его на перекрестке, Алекс сомневался, действительно ли Рудик придет или он пошутил. Но Рудик пришел. Непривычно было видеть их вместе. Это были два совершенно разных мальчика. Один хорошо одетый, сын начальника, другой в залатанных штанах, сын сапожника. Алекс был в хорошем настроении. Он заметил, что Рудик сегодня какой-то особенно грустный, и решил развеселить его. Алекс знал много смешных случаев. Рассказывая их, он пытался поднять настроение попутчика, но все его попытки оказались напрасными. «Интересно, учитель сегодня снова начнет выискивать виновного?» Вспомнил вдруг Алекс события прошлой недели. «Без понятия», — с притворным равнодушием ответил Рудик. «Тебе, может быть, и все равно, тебе там не было. А меня вот зацепили, хотя и мне тоже без разницы, верит он мне или нет. Я плафон не разбивал и не собираюсь платить за него. Ни пфенига. На твоем месте я бы тоже не платил, лишь бы поддержать разговор», — ответил Рудик. Неожиданно Алекс прошептал: «Смотри, учитель идет». Рудик испуганно посмотрел вперед. И правда, по полевой дороге прямо в их сторону направлялся учитель. Рудик оглянулся, но спрятаться было негде. Дома остались позади. Больших деревьев не было. Алекс тоже хотел избежать этой встречи, но деваться было некуда, и мальчики с невозмутимым видом пошли навстречу. Учитель удивленно посмотрел Рудику в глаза. Тот покраснел. Мальчики поздоровались с учителем и, не сбавляя шага, прошли мимо. После такой непредвиденной встречи ребята стали еще молчаливее. На обратном пути Рудик немного оживился. Он вспомнил, что за общение с Алексом он получит половину заработанных денег. Когда мальчики прошли большую часть пути, Рудик сказал: «Гартманы дали тебе марку и миллеры 50 пфенигов. Значит, я получу 75 пфенигов?» «Да, считать ты умеешь», — засмеялся Алекс. «Ты отдашь мою долю сегодня?» — уточнил Рудик. «Ты что, не доверяешь мне?» — обиженно спросил Алекс. И, достав из кармана потрепанный кошелек, отчитал Рудику положенную сумму. Некоторое время мальчики шли молча. Они уже подходили к перекрестку, где расходились их пути. Как вдруг Рудик остановился. «Алекс, ты не мог бы вместо этих монет дать мне 1 марку? Мне сейчас очень нужны деньги». «Ну, возьми, если нужно», — добродушно сказал Алекс, и, забрав мелочь, протянул Рудику 1 монету. «Спасибо за помощь в нужде». «В нужде?» — усмехнулся Алекс. «Видно, она слишком большая, что тебе хватает 1 марки». Да, у Рудика была большая нужда. Вина тяготила его сердце вот уже целую неделю. Каждый вечер он пересчитывал свои сбережения, чтобы заплатить за плафон. Он продал все свои почтовые марки и таким образом собрал 9 марок. Оставалось раздобыть последнюю марку, и сегодня он ее получил. Теперь у него было 10 марок. Рудик решил прийти на урок раньше всех и незаметно положить деньги на стол. Он думал, что его совесть после этого сразу успокоится, и никто больше не вспомнит о плафоне. Эти мысли поторапливали Рудика именно сегодня исполнить задуманное. В 4:30 Рудик вошел в класс. К его большому разочарованию в классе уже сидел учитель. Поздоровавшись,
Рудик прошел на свое место, достал Библию и стал бесцельно листать ее. Учитель тоже занимался своим делом. Так они просидели полчаса. За это время пришли все дети и начался урок. Деньги так и лежали у Рудика в кармане, а вина тяжелым бременем лежала на совести. В этот день никто не мог без ошибок рассказать слова песни, которую учитель задал на дом. Алекс вообще забыл о домашнем задании. Рудик с трудом рассказал первый куплет. Другие два он даже не учил. Учитель не ожидал такого от лучшего ученика. «У тебя достаточно времени для того, чтобы как следует готовить домашнее задание. Я целый час учил эту песню», — возразил Рудик. «Если бы ты учил хотя бы 15 минут, ты смог бы рассказать все куплеты без ошибок». «Я учил», — утверждал Рудик. «Мне трудно в это поверить. Сегодня после урока ты останешься и выучишь следующие 2 куплета. Я знаю, что тебе не понадобится для этого и 15 минут. Садись». Рудик сел. Такого с ним еще никогда не было. Его, лучшего из учеников, оставили после урока. Когда закончилось занятие, дети, не задерживаясь, быстро освободили класс. Кто с жалостью, а кто со злорадством посматривали на Рудика. Алекс, проходя мимо, шепнул: «Теперь и ты узнаешь, каково оно». Как и до урока, учитель и Рудик сидели вдвоем в пустом классе и молчали. Тишина. Только в душе у этих 2 людей было далеко не спокойно. Учитель положил перед собой книгу, но читать ее не мог. Он то и дело бросал на Рудика тревожный взгляд и пытался понять, что происходит с его учеником. Подперев рукой подбородок, Рудик угрюмо смотрел в одну точку. Он не мог сосредоточиться на песне, его мысли возвращались к одному и тому же. Он обманщик, хотя и не сказал ни одного лживого слова. Прошло минут 10. Отодвинув книгу, учитель напомнил: «Принимайся за работу, Рудольф. Своим упрямством ты ничего не добьешься». Рудик обхватил голову руками и молчал. «У тебя голова болит?» – немного мягче спросил учитель. Рудик не ответил. Он мог бы сейчас кивнуть головой и таким образом выбраться из трудного положения. Учитель отпустит его домой, и все. А что потом? «У тебя что-то болит?» – переспросил учитель. Рудик энергично покачал головой. Он больше не хотел обманывать. «Тогда отставь свое упрямство и учи». Но Рудик не мог учить. Ему казалось, что не только над ним, но и в нем самом сгущается мрак. Что если признаться сейчас? Что тогда учитель подумает о нем? «Господи, помоги ему!» Вдруг услышал Рудик скорбный вздох учителя. Глаза учителя были печальными. «В чем Бог должен мне помочь? Оставить упрямство?» – подумал Рудик. В это же мгновение Рудика осенило. Ему нужно победить гордость и признать свою вину. Он решительно встал, подошел к учителю и, к немалому его удивлению, выгреб из кармана на стол монеты. «Вот, за плафон. Это я разбил его. Простите меня». Воцарилась глубокая тишина. «Ты, Рудольф? И ты обманул, когда я спрашивал тебя?» «Вы меня не спрашивали. В тот день я опоздал». И Рудик рассказал учителю, как все произошло. «Ты промолчал. Ты обманул молча». «Да, я мучился всю неделю. У меня не хватало денег, чтобы заплатить за плафон. Потому я и пошел сегодня с Алексом, чтобы немного заработать». «Рудольф, неужели ты думаешь, что вся беда в оплате?» Глубоко вздохнул учитель. «Разве ты не мог прийти без денег и признаться в своей неправде?» «Я и сегодня не думал признаваться. Я пришел на занятия пораньше, чтобы положить деньги на стол. Вы бы не узнали, от кого они. Я не хотел, чтобы меня считали лжецом».
«Таким образом, ты не избавился бы от вины», — сказал учитель. «Господь прощает лишь тех, кто признает свою вину, а кто скрывает свои преступления, тот не будет иметь успеха». Так говорит Библия. Помнишь, в Откровении написано, что участь всех лжецов в озере, горящем огнем и серой, то есть в аду. Ты никогда не бойся признаваться, не скрывай грехи, чтобы они не погубили тебя. «Я очень сожалею о своем поступке», — искренне сказал Рудик. «Простите меня». «Я охотно прощаю, но должен сказать, что ты не только передо мною виноват. Если хочешь быть вполне свободным, доведи дело до конца». Вечером Рудик долго не мог уснуть. Он обдумывал, как исправить то, что натворил в школе. Да, он обязательно расскажет все Алексу и друзьям в классе. Рудик твердо решил признаться перед всеми. Он не хотел больше носить в себе эту тяжесть. Однако от этих планов полный покой в сердце не наступил. Рудик согрешил против великого и святого Бога. Господь не может терпеть присутствие греха, значит, одного греха вполне достаточно, чтобы не войти в небесное царство и погибнуть навеки. Это Рудик знал точно. Сознавая себя большим грешником, Рудик встал на колени. «Господи, я обманул учителя и друзей. Прости меня. Прости меня и за другие грехи, которые я делал, хотя меня все считали хорошим». Прошла неделя. Мальчики и девочки, как обычно, собрались на урок по изучению Библии. «Алекс, ты когда принесешь деньги за плафон?» — громко спросила одна из девочек. «Никогда. Тебе надо, вот ты и неси. Я его не разбивал». «Кто тебе поверит? Знаем мы тебя». Никто не обратил внимания, как Рудик выскользнул из класса. Он хотел поговорить с учителем. «Скажите, пожалуйста, всем, что плафон разбил не Алекс, а я». «Слава Богу, что ты так решил», — обрадовался учитель. «Я молился за тебя». Немного смущенный Рудик вошел в класс вместе с учителем. Ученики сразу умолкли, но по их лицам было видно, что они сильно возбуждены. «Я вижу, история с плафоном волнует вас до сих пор», — сказал учитель. «Сегодня я хочу обрадовать вас. Виновник признался и возместил ущерб». Ребята в недоумении переглянулись. Всем было интересно, кто же все-таки виновен. «Плафон разбил не Алекс, а Рудольф», — продолжил учитель после короткой паузы. «Сегодня он сам попросил меня рассказать о том, что виновен перед вами, а особенно перед Алексом, на которого пало всеобщее подозрение». «Передо мной?» — удивился Алекс. «Да, перед тобой. Мы были несправедливы к тебе. Я прошу у тебя прощения». «Алекс, прости меня», — поднялся Рудик. «Я перед всеми виноват. Простите». «Друзья, будем бодрствовать, чтобы не считать себя лучше кого-то», — добавил учитель. «Пусть этот случай поможет нам понять, что каждый из нас способен на грех. И нам нужно прилагать усилия, чтобы вовремя признаваться в проступках и хранить свое сердце чистым».